Всем привет! Многие подписчики просят сделать видеоролик о данном камине, а точнее показать все его размеры. Ну, вот появилось у меня свободное время, давайте замерим. Начнем мы с нижней подставки. Значит, нижняя подставка у нас идет на 50 сантиметров по ширине. Теперь взглянем на длину. Так, длиной идет 135,5. Ну, можете округлить до 135 ровно. Так, теперь посмотрим высоту. Высота нижней подставки идет у нас на 30. Так, кроме этого, давайте посмотрим, сколько у нас идет вылет верхней столешницы относительно угла. Так, он у нас идет на... Так, ну, от 9 до 10 сантиметров. Тут можете округлить до 10, чтобы этот вылет был, да? То есть, если так в плоскость смотреть, ну да, в районе 10 сантиметров. Так, высоту замерили. Давайте посмотрим нижнее окошечко. Я его делал специально под аудиосистему, чтобы он как раз здесь у меня четко встал. Так, ширина окошечка будет на 44,5 сантиметра. Так, высота. Так, высотой будет в районе, так, ну 14,5-15 тоже. Это чтобы хорошо, нормально туда въехал, не застревал. То есть все, вот он бокс, у нас сверху идет колоночка и сам усилитель внизу. То есть здесь вот пустое место остается, тут пустое место остается. Можно сюда поставить что-нибудь тоже декоративное. Центральная колонка вот она, здесь вот стоит. Так, далее. Общий вид, значит, самого камина. Вот он. Так, нижние размеры мы посмотрели, да? Ширина, длина, высота и уступы по углам. Потом сами стенки идут до конца. Вся облицовка. Посмотрим теперь центральный короб. У нас вообще сам камин идет из трех составных частей. Это нижняя часть вот эта, потом центральная часть и верх вот этот вот он тоже съемный. То есть вот эта вот часть, вот от этого угла вот до верха, это тоже отдельный такой коробок со столешницей. То есть три части. Раз, два и три. Так, размеры самого камина. То есть под него нужно будет изготавливать отдельно окошко. И при этом окошко это нужно знать заранее, чтобы он сюда четко встал. Так, меряем от уголка. Так, одной рукой довольно неудобно вести замеры. Ну, давайте по низу, да. Так, по низу замеряем. От угла до угла идет на 67 сантиметров. То есть вот этот вот центральный телевизор идет на 67. И по высоте мы его тоже сейчас посмотрим. Так, по высоте идет на 51,5. Все, 51,5 это размер самого телевизора. Вот небольшой зазорчик я оставил, боялся, вдруг он не войдет у меня. 51,5. Сам телевизор на 51 ровно. Так, глубина самого телевизора тоже немаловажна. Поэтому давайте замерим расстояние от стены до угла. Идет на 32, но это вместе с кирпичом. Соответственно, без кирпича идет на 31. Так, глубину мы тоже замерили. Теперь давайте померяем высоту декоративной накладки вот этой вот под дерево, которая у нас сделана. Так, ее у нас высота будет 9. Она идет у нас на 9. Плюс еще она слегка туда вот входит наверх. Можете округлять до 10. Ну, у меня она 9 сантиметровая. Теперь посмотрим высоту, получается, вот этой съемной коробки верхней. От нижнего края столешницы до нижнего края. Идет на 15 сантиметров. То есть вот так вот, понятно, да? 15-сантиметровая. Теперь посмотрим, сколько короб вот в этой части. От стены
до угла. Идет на 35 сантиметров. Так, сама столешница. Тоже она идет у нас уже со своим размером. То есть от стены до этого края идет на 40. То есть можно округлить, да, вот 40 сантиметров. Так, это готово. Теперь, да, теперь саму длину столешницы тоже посмотрим. То есть получается вот от угла до угла идет она у нас 111,5. 111,5, ну тоже можете округлить до 111 ровно. Так, что еще тут по замерам нужно? Так, нижнюю часть мы полностью замерили. Вот эти вот, да, расстояния тоже давайте посмотрим. Так, сейчас чуть укорочу рулетку. Вот эти вот расстояния. Так, плюс-минус так на 12. Кирпичи, они же фигурные, поэтому в среднем, да, 12 будет. То есть где-то чуть длиннее, вот тут 12,5. Так, здесь у нас почти до 13 дошло. Ну, вот эту вот линию, кстати, верхнюю, вот эту вот линию, ее нужно выдерживать всю одинаковую. А вот этот край, он как раз и должен быть декоративным. Вот он должен быть ступеньками такими относительно вот этих кирпичиков. Вот здесь маленечко есть небольшой просчет. Нужно, чтобы вот этот край был чуть-чуть вот до сюда. То есть, чтобы он шел в одну линию и до самого низа. Ну, получается, если замерять относительно телевизора, вот в районе 12 сантиметров. Да, вот эту линию надо соблюдать, так будет более ровно. У меня вот здесь получился такой уголок в виде ступеньки. Было бы, конечно, в идеале, если бы он шел до самого верха. Так, теперь здесь все засняли. Также вот эта вот декоративная накладка белая, она не пенопластовая, это пластик. То есть по нему, если постучать, это белый пластик. Он довольно тяжелый. Пришлось его заказывать в интернете, потому что у нас в продаже в магазинах его нет. Долго он ко мне шел. Ну, в принципе, наверное, все, да? Все размеры я показал. Ну, а остальное это уже как позволит ваша фантазия. Каждый будет делать уже со своими размерами, потому что телевизоры тоже у всех разные. У кого-то больше, у кого-то меньше. Ну, соответственно, нужно под телевизор желательно делать камин. Что ж, так, ну, в принципе, с этой стороны тоже покажу. Да, вот все здесь кирпичом все так же обклеено. И очень хорошо, кстати, этот камин прячет все ненужные провода, которые идут в плане к антенне. То есть электропроводка вся идет у меня под плинтусом, заходит сюда. Это кабельный антенный коаксиальный провод идет сюда. Также интернет-провод сюда и так далее. С этой стороны у меня в основном только вот осталась сама розетка, ну и кабель питания. Это можно уже тоже потом прибрать. Ну, мне так удобнее, потому что мне приходится часто пользоваться тройником, поэтому у меня здесь пока шнуры лежат. А так он очень хорошо декорирует все, что находится позади. Притом, что еще добавлю, все шнуры, которые идут от усилителя до колонок, то есть у меня вот стоят колонки, шнуры, именно колонки, аудио шнуры, они тоже идут под плинтусом. То есть там они сзади заходят в плинтус, и под плинтусом по всем 4 углам идут эти колонки. То есть позади меня тоже еще 2 колонки, и вдоль стен все это скрыто. То есть на общий вид, если посмотреть и не брать в счет вот эти вот черные провода, то все очень хорошо встает, все спрятано. Ну, данный видеообзор я заканчиваю. Все размеры я снял. До новых встреч. Подписывайтесь.